мы можем помочь восстановить дыхание, избавиться от пресловутого храпа, который мешает окружающим. Но помимо того, что храп – это всего лишь звук, это феномен прохождения через узкое пространство, получается храп, мешает окружающим, но это может быть достаточно серьезно, когда человек во сне не дышит, то есть происходит остановка дыхания. Очень хорошо восстанавливать носовое дыхание, достаточно кратковременная, быстрая операция, манипуляция, абсолютно безболезненная, в течение буквально 7-10 минут, и человек полноценно дышит носом.